Против нашего предприятия идет спланированная кампания, которая имеет несколько таких разрезов и аспектов. В этой кампании участие, к сожалению, принимают и должностные лица государственных органов, и судьи, и злоумышленники, которые используют документы, которые приходят. Воспользовавшись той ситуацией, что архивы и печати некоторых судов находятся на территории, которая контролируется боевиками. Хочу отметить, что комбинат предоставляет услуги по переработке фероникеля и использует при этом иностранную руду, которая поставляется эстонской компанией Boring Trading. То есть данная, данная руда она приходит на территорию Украины и находится в таможенном, особом таможенном режиме переработки на таможенной территории Украины. То есть данная руда не может быть предметом каких-то гражданских сделок, не может быть использована как обязательство перед третьими лицами. То есть компания «Боринг» даже теоретически не имеет возможности иметь какие-то другие отношения с частными лицами, с физлицами, в пользу которых приняли заказные определения районные суды этот вопрос вообще исключен. В то же время у нас где-то с 2014 года существует уголовное дело, открытое Киратской прокуратурой областной, которая нам меняла продажу шлака, не по назначению, то есть мы должны были использовать его на рекультивацию, но мы его продали. То есть здесь вообще нет никакого криминала, потому что шлак, когда он, мы его покупаем, мы уплачиваем деньги, он поступает в свободный хозяйственный оборот. Мы, воль, мы вольны делать с ним что угодно. То есть совершенно надуманное уголовное дело.